Подарили мне мясорубку. И, конечно, ни один президент не будет терпеть такого отношения к себе. На Украину могут войти смешанные силы, не только натовские. А но... они готовы с нами воевать? Ну, вот Реально, вот мы и конечно, нет. Почему советская армия освободила Украину 4-5 месяцев, а русская армия не может освободить Украину в течение уже больше трех лет, товарищи? Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це, звісно ж, ваша улюблена програма Елексир молодості та заряд гарного настрою. Це розбір російської пропаганди і наша з вами їм відповідь. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на Ютуб канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І, звісно, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Ми підтримуємо збір для 47-ї бригади, збираємо гроші на автівку, яка буде їздити. Курською областю і допомагати нашим військовим нищити ворога. Посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Не забувайте нас дивитися, слухати і обов'язково підтримувати нашу армію. Я благодарю Єдину Росію за подарки, за красивий букет і за подарили мені місорубку, которая в принципі мені нужна. Я хотіла купити на себе, а ви раз вовремя мені раз подарили. Я вас попросила. в принципі. Питання підтримки до речі актуально і в Російській Федерації при тому ні, вони не обговорюють, як допомогти СВОшникам. Вони там подихають їм там погано нічого страшного. Давайте обговоримо. А що там допомога збройним силам України? Пропагандисти дискутують: а чи може Європейський Союз? Замістити ту допомогу, яку нам надавала Америка за часів Байдена, чи спроможна Європа надавати нам стільки ж більше, менше, ну або за свої гроші купувати нам озброєння? По перше, найголовніше рішення цих гнів це те, що Європейський союз колегіально вирішив, що вони мають зайнятися власною обороною і готові створити фонд на 800 мільярдів. Це, звісно, не нам, це їм, але це буде обов'язково відображатися і на підтримці для України. Ні, на 100% замістити вони, звісно, цю допомогу не можуть, але підтримати нас, знайти снаряди, поділитися розвідінформацією – так. что это означает, что россиянам сенсу смысла радоваться того, что Соединенные Штаты Америки перекрутили краник помощи для Украины. Андрей а европейцы, И, наверное, вот все вот этим со своим зонтиком, не зонтиком, готовы ли они эту военную поддержку Украины потянуть поборется, сами, поборется без, одиночку, без значит, всевидящего ока Трампа? Какое-то время, да, будем откровенными. То есть это не значит, что они смогут полностью заместить. Но те пакеты вооружений, которые они сейчас планируют отправлять, а, тут знаете, в чем проблема? Они будут отправлять деньгами, в отличие от американцев, которые отправляли танками, штуками, там, снарядами. А а деньгами а на линии фронта драться, наверное, да. интересно, Нет, но, но мол, украинцам, эффективно. Андрей Францович, украинцам да. нельзя давать деньги. Да, Потому что они сразу с этим. исчезнут. Там еще можно этим, дать. Он... Но... А, еще больше идентификация выпуска беспилотников, которые там можно в каждом подвале делать, это на самом деле оружие будущего. Оно действительно... Подождите, ну допустим, ладно, они Я не хочу... разворуют деньги, а что они на эти деньги они купят где? В Словакии. Да, да. во всем мире. во всем то мире. То есть, в Китае, не будет в Китае просто проблемы. контейнерами поедут запчасти и собирать будут а, еще больше. Соберут. На поле боя сейчас беспилотники на Украину подвозят фурами. Настолько большой масштаб. Будут европейцы ждать э, вот этого... Значит, окончание военных действий, потом мирного соглашения, чтобы потом вводить этих сдерживающие эти сил. Будут, будут ждать, и мое мнение, То что никакой никуда, самостоятельной никуда не вводить не будут. Не будет. Смотрите, здесь есть две вещи. Первое, миротворцы уже сказали, это две стороны, значит, согласовывают это по мандату ООН. Здесь ага. откидываем силы сдерживания могут быть только если то государство, которое они сдерживают, очень слабое. В Африке где-то еще что-то пришли, сказали, вот наши посты, нападете, вы будете иметь дело с нами, с войной. Как это делает Израиль сейчас в Сирии? В Ливии, вот они, силы сдерживания, Троните, прилетим, разбомбим город. А они готовы с нами воевать ну, вот реально? Мы и Конечно, нет. Американцы, которые сказали, когда-нибудь миротворцы будут. Сейчас типа не надо об этом говорить. Поэтому, если условно говоря, представим, произошло политическое урегулирование, не мир, просто остановились. Uh -huh, uh -huh. И туда заходят натовские войска или европейские, как хотят называть автоматически заканчивается история, связанная с политическим угурелем, наносится туда удар. И мы об этом говорили, это для нас противники. Они туда не зайдут. Они понимают, что это можно сделать силой, можно только тогда, когда американцы своей авиацией и комплексом МПВО попытаются закрыть с воздуха. Но американцы этого делать не будут. Поэтому реально сейчас идет пока притирка, как можно продавить Трампа. А пока ничего не получилось. Андрей Франтович, просто у нас на одной из предыдущих программ звучало Чуть более расширенная идея. То, что на Украину могут войти смешанные силы. Не только натовские, но и какие-то еще из стран, к которым мы не так недружественно относимся, как к НАТО. ОДКБ. Ви, ну не ОДКБ, у нас были какие-то другие предложения. А... Насколько вам кажется реалистичным нет. такой вариант? А, ну, и, нет, нет. и насколько себе... он на <свят> <строит>? Смотрите, <свят> да. Сейчас идет дипломатия Ну а все, что до этого момента робила администрация Дональда Трампа, все дуже и дуже подобяете россиянам. Не не так. Подобалось росіянам. Бо коли вони наїжджають на президента Зеленського, коли вони зупиняють допомогу для Збройних сил України, припиняють надавати нам розвід інформацію? Ну, звісно, в Кремлі дико аплодують. Але потім настає момент. Коли Америка має тиснути не тільки на Україну, а ще й на Російську Федерацію, що вже потроху розпочинається. он нещодавно ввідков це спецпосланник Трампа, який спілкується з російською стороною, каже: якщо росіяни будуть викаблучуватись і виділиватися, то вони підуть в банк зі своїми санкціями проти енергетичного сектору Росії. Тож, допоки пісков розповідає про некоректні заяви зеленського в сторону Трампа, і він би краще готувався до того, що Американці... Будут работать из Москвы, и как вони им будут крутить, он на месте. Ну, слушайте, Зеленский допускает некорректные высказывания в адрес глав государства. Делает это неоднократно. Президент Трамп победил на выборах с уникальным для Америки результатом даже в сомневающихся штатах. Президент Трамп имеет партийный контроль в обеих палатах. То есть с точки зрения устойчивости его авторитета его власти он абсолютно уникальный президент Соединенных Штатов. И, конечно, ни один президент не будет терпеть такого отношения к себе. И команда президента, и его соратники тоже не будет. Поэтому такая реакция вполне объяснима. Но для нас важно, чтобы ничто не помешало нам реализовать вот эту политическую волю двух глав государств выйти на процесс мирного регулирования. Мы сохраняем свою открытость. Президент Путин последователен в своем подходе. Он не менее уникальный президент, чем Трамп. Это президент, который находится во власти 25 лет и уровень поддержки населения, которому беспрецедентно зашкаливает. Кто бы что бы ни говорил. И президент, консолидация общества, вокруг которого тоже абсолютно ну, трудновообразимо, наверное, в современном мире. Это при том, что это президент, который абсолютно далек от популизма. И будучи далеким от популизма, он все равно сохраняет такой уровень поддержки населения. Поэтому здесь диалог идет между двумя действительно выдающимися президентами. Это многообещающе. Важно, чтобы ничего не помешало реализации их политической воли. Ну а тим часом росіяни на своїх тихесеньких малесеньких кухоньках, звісно, вони не обговорюють усі геополітичні стратегічні події, перемовини, зустрічі в Ріаді, Трамп, Путін і все інше. Вони задаються банальним питанням. Слухайте, а як так сталося, що наша армія рахувалася Другою армією світу? Але при тому, за три роки повномасштабної війни, а я виправила за понад 11 років війни в цілому проти України, вони не спромоглися захопити Україну? Ну, по-перше, моя відповідь дуже проста: в нас є воля, в нас є характер, на нашій стороні правда і наші партнери. Мовляв, колись кажуть, недорогі росіяни, радянська армія змогла звільнити Україну за 3-4 місяці. Але я дико перепрошую. Аналогія абсолютно неправильна. Тоді ми і справді були під окупацією нацистів, і ми захищали і звільняли, точніше, наші предки, предки захищали наші території. Сьогодні ми захищаємося і вкладаємо свої сили, щоб ті самі нацисти не прийшли до нас. Та й загалом, а хтось взагалі пам'ятає, що в радянській армії були українські воїни одні, одні з найкращих, але самі росіяни це все пояснюють дещо під іншим соусом. Вони забувають ста про українського воїна, а просто списують все на недолугість нинішньої політичної системи в Росії. Один із підписників поінтересувався, чому радянська армія освободила Україну 4-5 місяців. А русская армия не может освободить Украину в течение уже больше трех лет, товарищи. В этом вопросе и заключается ответ, сущность ответа, товарищи. Потому что при советах, советы это более эффективная система политической организации для экономического регулирования и насыщения предметов потребления как армии, так и Народонаселение страны, товарищи, при буржуазном управлении все нацелены на личное обогащение. И это вам э, дает понимание о том, почему до сих пор русская армия топчется на месте, почти топчется на месте, товарищи. До речи про маленькие кухоньки, как же выны выглядят, где живут те самые спадкоемки и нынешние имперцы? Ну, точніше, ті території, на яких, зокрема, вони, на жаль, допоки все ще присутні. Он звичайний гуртожиток у Макіївці. Та Макіївка це Україна, але понад 11 років це місто, і загалом регіон живе під російською окупацією. Так от, як саме там живуть люди, я завжди кажу, що скоріше виживають, аніж живуть, і вони самі все це показують. Бараки, в яких я не знаю, навіть худобу неможливо тримати хлам. Якийсь мусор, все це валяється і це продається як ідеальне життя, адже вони кликали туди Росію. Вони що вони ж не хотіли жити під Україною? Вони розповідали про те, як увесь Донбас годує Україну і хочуть своєї незалежності. Незалежність отримали, але здається, все найцінніше, що було там створено за часів української влади, звідти вивезено. І тепер люди живуть так, як живуть в кожному російському регіоні. Че, Макивчане, это вот видео для особо одаренных, которые говорят, что в четвертом общежитии никто не живет. Камеру э э этот освещает фонари. Сейчас покажем изнутри, как тут никто не живет. Видите, фонари. Э ну, лампы светятся в комнатах. Вот. Смотрите, сколько людей, пацаны. Ребята, друзья вообще. О, а там вообще, смотри, кто-то напал. Ну на да, а никто не живет. Никто не живет вообще. Там плазма, там тишь, плазма тишь, да. да, да. Кто-то да. смотрит, и прикинь никто вообще не живет. А вообще бедолаги. Ну, посмотрите, вот эту машину вообще просто бомжи выбросили. Ну да, да. Падлу было ее Бедолаги. бедолаги. Right? Вот, видите, друзья, тут даже кто-то на машине приезжает. Ну, точнее, вообще не приезжает, а просто кто-то живет. Вот, там уже охрана, колокольчики встречают. Вот, макиячане, помните, как здесь вот так в круг, короче, стояли лавочки и тут постоянно движуха собиралась огромнейшая просто огромезная тут все сообщежития. вот у нас колокольчики видите уже встречают любовь как -то -то живет, если тут все, тогда... ну вот да смотрите друзья вот в таком раке короче живут люди вот смотри вот туда ой я знаю это контент погнали да, это, это к деньгам. Да, там тут просто огромное количество псин. Вот тут люди живут, друзья. Ну, это крыло чтобы что понимали, это заброшенное. Вот с правой стороны, это там, где животные живут, они там едят, какают и все остальное. А вот с левой стороны вот живут. А вот там вот, да, живут люди. Сейчас мы пройдемся туда. Ну тут да, все понятно, тут вход, короче, вот видите, тут все обосранное, засранное, короче, люди почему-то не выгоняют все на улицу, не сделают двери, чтобы... Ну тут манчак, друзья, тут вон... Ну, здесь Парк люди в... греются конвекторами, поняли, там всякими дуйчиками. И ну вот мой напарник говорит, я что, говорю, что даже здесь есть канализация, на первом этаже дотягивают. Но мне мало верится, потому что первый этаж тут вообще пиздец. Вы... Вы же видите? О, точно, кстати, можно посмотреть, идет ли просто посмотреть, идет ли в туалете вода, короче. Ну, прикиньте, тут как стрёмно жить. Это вот только первый этаж, там вообще мрак. Ну, а прикиньте, здесь ночью балдой заходишь, тебя утянут. Уборная, видите, ух. Ух, я... это не та уборная, которая нужна. А, это, наверное, ванна, да, здесь. <соценно> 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 а вот, смотри. Все замерзло, короче. Тут он может и. Не воды. Ну воды, в общем, вода так. Я думал. Не, ну хотя видите, трубы вот проходят какие-то, даже утепленные. Ну так, люди, короче. Люди в каких условиях выживают, а вы жалуетесь на то, что у вас там на полчаса, на полчаса задержали воду, друзья, соберитесь, посмотрите, как люди живут в обычном бесплатном общежитии. И... Вам, это брошенный объект? Ну брошенный объект, даже не бесплатно, его побросил, все, этот, да. Этот объект, да люди жить так и остались, потому что им уйти. Некуда, и, да, да. И как бы для себя благоустраивает. А... Они купили в дальнейшем, потом эти комнаты купили за деньги, выплатили все деньги, а общежитие закрыли. Да, скажи, ух... Ну, Ухали. я бы на месте их нему там сделал Убрали. бы ворота, Кансье, выгнал. Да. Лет 20, наверное, да, да назад, да и, да, и все, и вот так люди живут в своих комнатах, а здание огнеет. Ну да, я бы и здание огнеет, Никто его не обслуживает, оно брошенное. И... Люди, нет, там сами, нет, люди там нет, могут сами. люди там могут сами закрыть двери, выгнать, собак, все остальное, правильно? Да, то они живут, это они, идут, понимаешь, работают на, на ведущей, без Ну да. Вот, э, друзья, да. вот кто там писал комментарии, что в общежитии номер 4 никто не живет, посмотрите вот сколько. Гриней, балабол. Ага, э, э, ну, пр практически, да. Просто ты врунишься. Вот, поэтому. Друзі, смотрите, як люди виживають або живуть. Я не знаю, в общем, самі вирішуйте. І на цій високій ноті, друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. А ви не забувайте нам лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачений. І звісно, донайте заради нашої спільної перемоги. Підтримуйте наш збір для 47-ї бригади. Посилання на цей збір, яке завжди, в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.